При операции на мягком небе по поводу храпа очень важно сохранить функции мягкого неба, в первую очередь, важные для глотания и речи. И, во-вторых, создать достаточный просвет для дыхания во время сна. Это делается следующим образом. Операция выполняется при помощи лазера, поэтому не остается раневых поверхностей. При помощи лазера подтягивается задние дужки мягкого неба, иногда удается до сантиметра, а затем, после того, как задние дужки мягкого неба подняты, постепенно выпаривается изнутри на определенном уровне небный язычок. И затем тем же лазером он отсекается, в результате чего просвет для дыхания становится достаточным. После этого сонное апноэ уходит полностью.